Здравствуйте, дорогие друзья! С вами доктор Громыко и рубрика «Клинический случай». На приеме пациент 48 лет. Лишний вес, гипертония, храп апноэ, классика. Что заставило прийти его к нам на прием? Он машинист вагона поезда метро, у него есть такие же коллеги, как и он, с нарушением циркадных ритмов, по сменным рабочим графикам, сидячей работы, лишний вес, гипертония, все то же самое. Так вот, у троих из его коллег на протяжении года произошли инфаркты и случаи внезапной сердечной смерти. И этот пациент провел правильную аналогию, что диспансеризация, которую он проходит на работе, наверное, не является качественной и правильной. Поэтому он нашел возможности и пришел на качественное обследование с анализами, с проведением кардиореспираторного монитора, с подбором полноценной терапии и в том числе СИПАП